Короче, дикие берега Телегульского лимана. Сегодня мы на них. Да пребудят с нами силы. Силы Телегульского лимана. Немножечко было экшена. Я маленька, не достаю. Диви. Куштуй. Так, до Телегула мы добрались. Кажется, надо дальше идти. Мы тут берега вообще не найдем. Все, мы на месте. Мы пришли. Короче, у нас 8 часов утра. Мы находимся на Телегульском лимане. Сегодня у нас вообще в этом году все не так. И путешествие, и сегодня у нас пошло все не так, потому что только в 6 утра мы должны были приехать в Одессу. А здесь должны были оказаться часа в 3-4. Ну что-то вдруг решил я промониторить все остановки поезда. И решили сойти в 4 часа утра. И, короче, сэкономили 7 часов, грубо говоря. Получился у нас, короче, целый день в запасе. Он и так у нас был целый день, а теперь еще один и этот день. Так, що далі? Это же вишня. А у нас она еще не поспела дома. Недалеко от нашего так лагеря, сказать, находится село Гуляевка. И мне надо сейчас туда прийти. Идти где-то 4 километра. А туда нам надо, потому что там находится новая почта. Я до этого путешествия за 3-5 дней переправил надувную байдарку. И она уже 2 дня лежит на отделении этой новой почты. И сейчас нам будет надо ее забрать, потому что жара вообще тут жесткая. Климат жаркий, я не знаю, на улице градусов 30 показывает. А у нас дома максимум 25 было.
И я думаю, надо будет зайти в магазинчик, докупить какой-то там воды, потому что как-никак телегул-то соленый. Ух, она даже не смогла переползти. Это жаркое пекло. У меня же, блин, кроссовки плавятся. Фух, просто жесть. Вот уже и поворот наш с трассы. Так, короче, дошли мы уже до поворота, собрали нашу аквамарину, байдарочку. Уже сошли дороги, уже идем по полю. Ты шо, жара просто ебейшая, блядь. Пошла нахуй. Сейчас приду, как искупнусь, как выпью баночку пива, стаканчик, а то и два. Вот тут купили воды, потому что не знаю, будет ли где-то вода еще в чине. И две чаечки черноморской. Она еще прохладная. Ну ничего, еще 10 минут и я приду. Селигул очень высыхает. Это сейчас, да и последние года, наверное, его проблема. Или проблема нашего мира, короче, высыхает. И поэтому пришлось идти сюда, где телегул более-менее разливается, короче. У нас, короче, уже вечер. Ветер разыгрался не на шутку. Я вообще не знаю, как нам завтра придется плыть. Вечером было 10 ветра по шкале. Сейчас стало 15. Мы укрепили палатку штормовыми растяжками. Ну, с одной стороны, главное, что нет дождя. А с другой стороны, как плыть на байдарке, я вообще не знаю. И этот ветер, я посмотрел погоду ветра, погода будет еще где-то 2 дня такая ветреная. Короче, это жесть. Вот я не знаю, что. Мне кажется, в Телегуле, в Лимане, концентрация соли гораздо больше, чем в море. Я не мониторил эту информацию, но оно реально просто так и есть. Оно реально вот вода вот как кисель просто. Вот эти вот все вот эти раны на теле. Оно в натуре вот как вот печет. Вот в Черном море, вот в море вообще не так. А вот здесь вот вода, ну реально как кисель просто. Соленость воды в Телегульском лимане колеблется от 14 до 30-35 промилле, в зависимости от сезона и наличия связи с Черным морем. Соленость воды Черного моря составляет 18-22 промилле. Таким образом, Телегульский лиман, как правило, имеет более высокую океаническую соленость, чем Черное море, особенно в периоды, когда связь с морем ограничена. Канал, который соединяет лиман и море, поддерживает уровень воды и регулирует соленость воды в лимане, тем самым предотвращает пересыхание лимана.
Так, у нас уже утро. У нас тоже с утра ветрено. Конечно, не так, как вчера. Но ветерок присутствует. Сейчас будем надувать нашу новую байдарку. Первый раз ее будем ставить на воду. Сейчас ее разложим. Прикол этой байдарки в том, что к насосу, к лягушке, прилагается манометр, чтобы контролировать давление всех гермоотсеков. Если честно, я вообще не знаю, как мы поплывем, потому что ветер будет еще сильнее. Но радует только одно, что он попутный. Вот сюда берем, открываем. Теперь сюда не так, как раньше мы вставляли просто насос в гермоотсек. А сначала мы вставляем наш манометр. Вот. И вставляем насос. Вот мы докачали. Короче, оно не должно превышать 0,1 бар. Это, короче, единичка 0,1. Вот это максимум. В общем, перекачивать. Так, и в этом гермоотсеке также 0,1. Короче, он состоит у нас из 3 гермоотсеков. Здесь мы борта наши накачали. Закрываем их. А с дном, короче, дно накачивается без манометра. Здесь просто вставляется насос без манометра. Так, и есть шкала. И вот эта шкала при накачивании не должна превышать норму. Если она по длине уже сильно, короче, нельзя также перенакачивать. Должна расширяться, должна быть всегда в норме. 6 сантиметров получается, грубо говоря. Доброе утро. Ты встаешь? Пол-8 утра. О, ты же надул. Ты уже и надул. Ну да, пока ты спала. Блять. Кресло. 2 кресла идут в комплекте Аквамарина. Но кресла вообще просто огонь. Во-первых, они толстые. Короче, сейчас накачаю. Так, вот такие кресла получились. Короче, они очень толстые. Тут, я не знаю, сантиметров 10. По сравнению с теми нашими прошлыми, с прошлой байдарки, это вообще не сравнится. Крепятся они на карабины, на растяжки. Также забыл эту. Так, такие 2 кресла. На них даже сидеть на земле можно. Надул и спокойно сидишь. Теперь наши плавнички будем ставить. Такие 2 плавника, чтобы байдарка шла ровно по курсу, не сворачивала, не крутилась на воде, ничего. Так, 1 ставили. Но они что-то очень с трудом заходят. Может, пока еще не разработались. Сейчас ставим 2.
И так закрываем. Фиксируем. Фиксатор такой. Теперь наши весла. Весла, конечно, просто охеренные. Фиксируется на кнопочке. Так вот. Раз. И все. Даже в комплекте шли вот эти кольца, короче, чтобы капельки не капали в лодку, байдарку. Так, накачали мы нашу аквамариночку. Вот, что мы имеем в итоге. Байдарка Аквамарина 412. Это ее длина. 4 метра 12 сантиметров. Вот. Она как бы трехместная. Но тут два седла. Два кресла. Вот, у нее есть также по всему периметру вот такие вот клапаны водоотливные. Короче, их 5 штук. То есть, если вода попала в байдарку, подошел к берегу, слил. Здесь по бокам, здесь также по бокам. И один клапан вот здесь находится сзади. 5-й клапан. В ней также есть нос. Он не ПВХ. Он как пластик, я не знаю. Короче, будем идти на таран. Вот, ручки для переноса есть. Одна тут спереди находится. 2 по бокам находятся. То есть можно нести вдвоем, ну, как сумку тут. И сзади одна находится. То есть или спереди и сзади несешь, или же по бокам. Кресло крепится у нас на карабины. Натягивается сзади упор. Ну, упор, не, хороший. Впереди есть упор для ног. Но я не понимаю, что он только здесь, что на заднем пассажирском сиденье его нету. Короче, эта тема классная. Упираешься, ну, упорно себя уверенно чувствуешь, когда плывешь. Впереди большой такой чехол защитный, кармашек. Сюда или сумки, или ноги протянуть. Ну а здесь сзади тут привязал веревочку. Ну, это резинка. Вообще резинка хорошая на Южном Буге. Ты идешь там в порог какой-то силы, пустил лодку и сам в пешую перешел порог. Короче, это наш якорь. Просто привязать и прочее. 2 плавничка. Вот. Плавники, конечно, мощные. Просто вообще. Не, ну, удочка вообще огонь. Конечно, как она себя покажет, сегодня посмотрим. Сейчас будем пробовать нашу байдарку по действию. Короче, тест пройден. Байдарка показала себя отлично, но нос, правда, ходит, но она просто, думаю, еще не загружена. Так как я сижу чуть сзади, получается, на заднем сиденье, то и нос ходит. Но без плавников она вообще бы вот так разворачивалась в разные стороны. Так, у нас с собой 3 гермомешка таких, как обычно. Сейчас осталось все наши вещи в них упаковать, и все, можно трогаться. Вода вообще чистейшая просто. Даже вода в этом лимане одна из чистейших при Черноморье.
Здесь в некоторых местах растет шалфей. Я думаю, что оно пахнет. Тоже лекарственное растение, используется тоже во многих там заболеваниях. Чаи пьют там от простуды, для пищеварения. Ну, короче, лекарственное растение. Надо немножко нарвать его. Так, одели кораллки, потому что дно все в ракушках. У Паши теперь новые кораллки. Последние кадры суши. Все, у нас 10:30 дня. 6 утра вот это все волокита было. С лодкой, пока вещи сложили. Черешню нарвал. Вот. Сейчас забрасываем наши сумки, нашу байдарочку и отправляемся в путь. Потому что скоро, после обеда, ветер должен усилиться. Так что так вот. Все, погнали. Все, ты готова? Да? Так, мы немножко сели на мель. Духота стоит. Немного перекусили, у нас остановка была. Но водичка сделала свое дело. Вся одежда в соли. Все, хана всему, блин. Тупо везде соль. Как на море. Как на море? Медуза. Давай. Таких тут много вообще. Приехали на косу. Мы на косе.
Так, приехали мы. Мы находимся на косе на лимане. Добрались мы до этой косы. Вот, поставили палатку. Сегодня тоже небольшой ветерок. Ну, не такой, конечно, как вчера, но растяжки штормовые я все-таки поставил. На всякий случай, чтобы, короче, не сломались спицы. Вот тут наша лодочка, наша малютка, которая сегодня нас везла. Все в соли, просто все. Шорты у меня сегодня засолились полностью, в которых плыл. Короче, все полностью стало белым. Бля. Так это оно не просто пятна белые, это слой просто. Оно трешь, оно сыпется даже. Находимся мы в Одесской области. По ту сторону уже начинается Николаевская область. Вот это наша коса. Она вон аж где идет, и вон аж где заканчивается, аж вон сюда. Вот то село уже пошла Калиновка. Проплыли сегодня где-то километров 20 по карте. Тем более сегодня что голова сюда болела, она от жары, это климат с непривычки. Вот. Планировали добраться до косы, потому что мест таких особо где-то новых стать нету. Они все дикие места. Вообще никого нет. Так что решили пока остановиться здесь, потому что уже 7 часов вечера. Мы палатку поставили на широкой стороне косы. Там где-то, ширина, не знаю, метров 10, короче. А здесь идешь буквально, 2 метра метр коса. Здесь вообще тонкая. Она идет прямо до середины лимана. Даже, я бы сказал, чуть дальше. Вон туда аж пошла. А наша палатка вон там аж вдалеке стоит. Ну, короче, как-то так. Вот такая у нас сегодня обстановочка. Так что сейчас будем уже садиться кушать. У нас уже 7 часов вечера. Крепатура после байдарочки немного болит. Спина, руки. Так нормально. Ну ничего, с непривычки просто. Завтра будет легче. Сегодня у нас на вечерю пюрешечка. Ты не думал, что на телегуле встречу медуз? Представляешь? Да. Я охренел. Второй день на телегуле подходит к концу.
Так, вот так проходят наши утренние сборы в дорогу. Мы начинаем наш сплав по Телегулу. 3-й день. Сегодня 3-й день нашего грандиозного сплава. Сегодня мы должны проплыть чуть-чуть меньше. Наш путь лежит на устричную ферму. Устрицы лимана. Сейчас где-то 9 часов утра уже. И ветер уже начинает. А утром вообще гладь была просто на воде. Ну ничего, мы уже привыкли. Вот там он справа. Сейчас будем проплывать Калиновку. Уже переплыли, можно сказать, этот карманчик. Уже возле берега почти. А плыть нам аж туда, на нос. Сегодня в воде еще больше медуз, чем вчера. Поэтому мы все ближе и ближе к морю. А вот там стоят палки. И вокруг палок сетки. Возможно, это как раз и выращивают устрицы, мидии. У нас немножко залило, просто открываем его, и все, и вода сбегает. И так можно везде, над каждым клапаном. Короче, тут все продумано, идеально просто. И все, сбежала и закрыла. А чого вона так рухається? Все вообще. Ну вона так жилеподібно. Ну просто перший раз так не достає. Дай. Так, мы подплыли на следующую посту. Там уже через, короче, на том берегу находится уже устричная ферма. Осталось только переплыть. Нас немного залило сегодня, бля. Ну, до фермы мы уже добрались. Мы уже на ее берегу.
просто бомба. Так, прибыли мы на берега нашей устричной фермы, поставили палатку, лагерь. Я сразу же отправился в путь за устрицами. Надеюсь, вкуснейшими устрицами. А пока меня не было, в палатке в нашей готовился рис. Рис к устрицам. Олечка зробила рис, поки Паша пішов за устрицями. Вот наши устрицы. Сейчас там немного подождут, пока вынесут. Ты что, людей вообще куча. Так что сейчас будем пробовать. Несеш? Холодні? Да. Ура! Даже 2 кило. Ого. Взяли 2 порции равликов. Ой, вони з сухарями. Да. Как Це оказалось. закуски. Как их есть. Они, короче, жареные, запеченные. Поняла? Тут их 2 вида, короче. Ось як пахне. Ай. И взяли устрички наши. Долгожданные. Лимончиком. И в принципе тут относительно недорого. Средние устрицы стоят по 70 гривен, большие по 80, маленькие по 60. Ну, равлики 2 порции по 250 гривен. Ну, пиво то такое. Но пиво тут реально дорогое. Оно, пиво ЖБшка 80 гривен стоит. Давай выпьем. Дуже смачно. Класс, мне понравилось, слышишь? Ти в захваті, да? Не можу висмоктати їх. Ой, короче, я остался один. Этот день, где микрофон? Так, короче, идет запись эфира нашего сумасшедшего. Мы сегодня добрались, как у нас вообще прошел день? Мы сегодня добрались, как планировали, до устричной фермы Ойстервиль. Купили там устриц, я купил устриц и равликов жареных. Равлики просто огонь. Просто. Устрицы, я не думал, что они такие нежные. Вот эти все вот эти видосы, вообще просто вот надо просто на них насрать. Вообще абсолютно.
Я ебал его. Потому что вот некоторых просто глотают просто, вот, чтобы у них есть отвращение, но они хотят их попробовать, они просто их глотают. Да не пробуйте их вообще, если у вас такое отвращение, конечно, чего вы себя мучаете. Короче, с лимончиком шикарный вообще вариантик. Сухое вино, только сухое, не полуслад, ничего, только сухарик, белый сухарик. Вот, чтобы вкус устриц вообще просто не затмился. Ты, короче, поглощаешь, выпиваешь, так сказать, эту устричку. Она жуется. Это нежное мясо. Свежая устрица – это нежное мясо. Ее не нужно глотать, вот как, не знаю, вот мидию мы на море ели, везде в походах. Да, там жесткое мясо, тупо жесткое. Ты берешь эту устрицу, полил себе немножечко лимончиком, выпил, пожевал, вообще просто нежнейшее мясо. Это просто вот солененькая водичка, устрички, сверху лимончик, песня вообще, и винчик сухой. Огонь просто. Первый раз в жизни пробуем устрицы, между прочим. Так что вот так вот закончился наш сегодняшний день. День Телегульского лимана. Второй чи третий? Третий день. Вот завтра четвертый день. Завтра нам придется гребсти, дай боже. Потому что у нас сегодня тут запланированная стоянка. Вот завтра нам придется нормально таки работать веслами. Завтра мы должны приплыть в Коблево. Так что завтра где-то еще придется пройти километров 20. Сегодня мы вообще мало очень прошли, там километров 10, потому что, тут была устричная ферма, мы не могли здесь просто не остановиться. Ну а пока наши устрицы в пути, мы пойдем еще разочек искупнемся в этом чудном лимане соленой воды и море медуз. Так что подытожим наш вечер тем, что вот в жизни, наверное, надо собирать какие-то моменты, ценить, чтобы там где-то вдалеке, если ты доживешь до этой глубокой старости, чтобы было о чем вспомнить, чтобы твой моторчик радовался, что ты что-то вот сделал, что-то прошел, что ты вот что-то посмотрел, твоя душа чему-то радовалась в те моменты. Вот просто вот берешь байдарку и просто херячишь. Короче, надо собирать эти в копилочку, так сказать, моменты, в твою копилочку.
И с головой еще дружит. Очень тесно дружит с головой. Короче, это походу и есть те вчерашние улитки. Здесь походу это считается местным деликатесом. Мы собрались, начинаем наш путь. У нас сегодня вообще тяжелый день. Нам надо пройти где-то 20-25 километров по воде до села Коблево. А погодка вообще, я бы сказал, в нашу сторону. Ну, ветер-то в нашу сторону, но волны просто жесть, я хочу сказать. Утром вообще дождь шел до 9 утра. У нас сейчас уже 10 часов дня, надо выдвигаться. И сегодня у нас последний день маршрута. Вот. Так что, я думаю, сегодня будет весело. Вы готовы? Да. Готово! Нос должен быть приподнят. Поняла? Держи. Сегодня будет весело. Сегодня будет адреналина море. О, блядь, ну что, поехали. Давай. Отлично. Выходим на серединку немножко. Да, идем. На волну. Вот так, хорошо. Все, идем потихоньку. Большая волна, поворачиваемся на волну. Да пребудят с нами силы. Силы Телегульского лимана. Волна. Оля, все нормально, чё ты? Капец, я вообще не думал, что сегодня будут такие волны. Главное соблюдать спокойствие. Какая вода тут, блядь? Ты шо, блин? Давай встанем. И скупнемся. А? Нет?
Потом ты поддержишь байдарку, я испугнулся. Короче, это была просто жесть. Там волны были, наверное, метровые. Но мы уже добрались почти до середины пути. Сейчас у нас по графику обед. А дальше находится большая украинская коса. Так сказать, кемпинговая. Там в основном основное все движение. Парапланы летают в небе, машины, домики. И сейчас нам будет надо плыть туда, за нее еще плыть и плыть, блин. Мы почти половину только проплыли, даже меньше еще. Будем надеяться, конечно, что сильных волн уже не будет. Но самое сложное это вообще поставить байдарку на воду сначала, ее загрузить, потому что волны херячат прям под берег весь. Тупо, я же говорю, заливала лодку, байдарку конкретно. Мы выливали где-то, остановились раза 3, наверное. Сидели уже там, хлюпали, наверное. Главное, когда волны идут, держать строгий курс, прямо равновесие вообще. Короче, это все серьезно. Здесь от одного вида течения на косе маленькой, а здесь уже с другой стороны вообще уже другая вода и направление воды вообще другое. Это у нас тут такая на пути маленькая коса. Боже, как она справляется. Вон прям поля винограда, виноградники. Короче, у нас стоит сильный ветер. Добрались мы до села Коблево сегодня. С этими волнами это просто жесть. Они, наверное, сейчас там еще больше. Вот, уже я сходил, поставили палатку, покупались. Уже я сходил на новую почту, отправил лодку дальше, на следующую точку. Вот, сейчас зашел в магазин, там еще взял овощи. Так, короче, такое все по мелочи, как всегда. Вот, сейчас возвращаемся в наш лагерь. Вообще Коблево, там, наверное, все как на одном месте. Вот это тесненько так. Ну, класс, прикольно. Все рядом, короче. Далеко ходить никуда не надо. Я за час туда сбегал и обратно. От нашего лагеря, мы тут недалеко. Короче, как-то так закончился день. А завтра мы уже едем в Одессу. Короче, такое вот у нас веселое путешествие получилось. Немножечко было экшена. Волны, конечно, добили нас в этот день. Ну ты шо, это главное не потерять равновесие, когда гребешь. Это и вообще, наверное, по жизни. Так что, ну весело. Так что телегул пройден.
У тебя колени сгорели, да? У меня тоже.